Ничего я не знаю нежней Иван-чая. Своего восхищения ни с кем не делю. Он стоит, потихоньку головкой качая, отдавая поклоны пчеле и шмелю. Узнаю его розовый-розовый конус. Отличаю малиновый светлый огонь. Подойду, осторожно рукой дотронусь и услышу мольбу: «Не губи, не тронь, я цвету!» Это значит, что лето в разгаре, в ожидании благостных ливней и гроз, что луга еще косом стальным не раздали, травяной изумруд в скатном жемчуге рос. Он горит, Иван-чай, полыхает, бушует, повторяет нежнейшие краски зари. Посмотри, восхитись, новоявленный Шуберт, и земле музыкальный момент подарит.